окончен бал. Фортуна наигралась, и к встрече испарилась вся охота. А друг от друга нам одно осталось, слегка потертое и порванное фото. Оно лежит, и мы о нем не помним, а может, даже помнить не желаем. И вдруг, наткнувшись на него, мы вздрогнем. И сразу же забудем, понимаем, что все прошло, оно уже не важно. Осталась только старая картинка. На ней мы видим то, что нам казалось нужно. Но то был не огонь, а малая искринка. Она потухла сразу же, мгновенно. Секундно осветила и погасла. И смотрим в темноту. Да, просто и смиренно. И тихо-тихо шепчем, показалось. Мы лжем. Мы с тобой знаем, это было. Мы помним высоту короткого полета. И ты искринку эту точно не забыла. А подтверждение там разорванное фото. Оно разодрано на маленькие клочья, но в ящике стола еще хранится. Его ты собрала, но не скрепляешь скотчем. Пожалуй, в этом смысл таится. Порой рука потянется, чтоб склеить, чтоб снова посмотреть момент былого счастья. Но вовремя очнешься и заметишь. И вспомнишь ссоры, тяготы, ненастья. Захочешь склеить, тут же передумав, задумавшись о том, кто первый предал, кто из двоих толкнул, спланировав, задумав, а кто, махнув рукой, задел и не разведал. И до сих пор друг друга не простили два раньше близких и похожих человека. Всегда мы одинаково грустили, и расставание нас одинаково задело. Как бы то ни было, мы оба провинились, мы оба разорвали это фото, и у двоих оно на полочке хранилось. В ящике старого разбитого комода. Зачем оно нам нужно? Я не знаю. И полагаю, ты не знаешь тоже. О нем я очень редко вспоминаю. И ты не чаще, точно, но похоже. И ты не чаще, точно, но похоже. Его могли бы мы сжечь, скажи, могли ведь? Но духу нам на это не хватило. Нам оставалось лишь хранить его и медлить, как будто я его забыл, и ты забыла. И бесконечно долго можно притворяться, что в ящике его оставил кто-то и попросту забыл потом прибраться и выкинуть это разорванное фото. И сколько лет оно уж там хранится, ты двигаешь кусочки пальцем нежно. Подумаешь, что нам пора мириться, но после закрываешь лишь комод небрежно. Не понимая, почему же так случилось, мы друг за другом часто наблюдаем. Желание не сбылось, а чувство не раскрылось. Осталась только пара с фотографией.